Я приветствую подписчиков и гостей канала «Спицами и крючком». К Пасхе я подготовила для вас мастер-класс очень элегантной курочки в шляпке с крылышками и хвостиком, а также с подставками под пасхальные яйца. Красиво смотрится и с яичками тоже. Если вам нравятся мои проекты и вы еще не подписались, то можете это сделать прямо сейчас, и тогда вы не пропустите мои новые мастер-классы. Донышко я начинаю вязать с 5 воздушных петель. Раз, два, три, четыре, пять. И соединяю их к кольцу. Затем я делаю 2 воздушных петли для подъема. Раз, два. И вяжу 12 столбиков с накидом в это кольцо. Раз. Два. Три. И так далее. 11. И 12 столбик я соединяю с воздушными петельками в начале ряда. Вот таким образом. Теперь делаю 2 воздушных петли для подъема. И в дальнейшем я начинаю вязать таким образом. Я делаю под каждую петельку 2 столбика с накидом. То есть в каждую петлю у нас будет прибавка. В конце ряда у нас будет 24 столбика с накидом. Каждую петельку прибавку. Двадцать два. 23. 24 и соединяю последний столбик с петельками для подъема. Все, вот у нас получился такой кружок. И теперь я делаю опять 2 воздушные петли для подъема. И вяжу теперь в каждую вторую петлю прибавку. То есть первую я вяжу без прибавки, во вторую делаю прибавку. То есть 2 в одну. Первую без прибавки. И во вторую прибавку. Все вяжу столбиками с накидом. То есть здесь у нас получается уже 36 петель. 36 столбиков в конце. 35. И 36 столбик соединяю с петельками воздушными в начале ряда. Следующий ряд я вяжу таким образом. Я делаю 2 столбика с накидом без прибавки. И в третий столбик делаю прибавку. Две в одну. 2 столбика без прибавки. Раз. Два. И в третью прибавку. В конце ряда у нас получится 48 столбиков. 47.
48. И последние соединяем с петельками воздушными. Все, вот у нас получился такой кружок. Больше мы не прибавляем. Теперь мы вяжем просто по прямой. То есть я делаю 2 воздушные петельки и вяжу следующий ряд под заднюю часть петельки. То есть я хватаю заднюю часть петли, чтобы у нас получился такой краюшек рант. Просто вяжу по прямой, столбик в столбик. Вот у нас получается такой край. Конец ряда я заканчиваю так же, как и предыдущие. То есть я вяжу последнюю петельку и соединяю ее с воздушными петлями в начале ряда. Вот это у нас был первый ряд. Последующие ряды мы вяжем просто петля в петлю, уже прихватываем как бы 2 петельки, то есть с обоих сторон. Вот таким образом. То есть у нас в каждом ряду получается 48 петель. Я провязала всего 7 рядов от нашего круга, который у нас был внизу, наверх. И довязываю теперь 7-й ряд. Делаю в конце, как всегда, я вяжу петельку, то есть столбик с накидом, и соединяю с воздушными петлями для подъема. Все, я довязала сейчас туловище, и сейчас начну вязать голову шеи. Для этого я начинаю делать столбики без накида. То есть я вяжу шею столбиками без накида. Делаю 12 столбиков без накида. 2, 3, 4, 5, 6 и 11, 12. Вот у нас получилось 12 столбиков здесь. И я соединяю их просто с началом ряда. То есть у нас начало ряда было здесь, я начинаю просто по спирали вязать 12 столбиков. Вот, делаю просто в первый столбик сразу столбик, и все, у нас соединилась шея теперь. Я делаю теперь в каждом ряду делаю 12 петелек. И всего вяжу 10 рядов по кругу. Принципом амигуруми, по прямой. Я продолжаю вязать шею. Она у нас просто вывязывается как бы из туловища. Таким образом прошло соединение незаметно. И вяжу дальше. Просто по спирали столбиками без накида. Я провязала 10 рядов по спирали методом амигуруми. И теперь делаю убавление. Я делаю убавление практически в каждую петлю. То есть я иду под первую петельку,
Иду под вторую петельку и вяжу их вместе. Затем под следующую тоже делаю убавление. То есть в конце ряда у нас вместо 12 петель окажется только 6. Вот таким образом провязываю ряд. То есть мне нужно закончить голову мою, как бы свести ее на нет. Я оборвала нитку и теперь просто зашиваю это отверстие ниткой с иголкой. Вот таким образом.